Иду я как-то по улице, ничего не предвещает беды, и вижу я перед собой кошку, которая дорогу мне переходит. И понимаю я в тот момент, что это не белая кошка, а черная кошка, понимаете, да? Черная, и решаюсь я обойти ее длинным путем. И пока шел, я начал раздумывать, что если они мир захватят, что если они метлами людей с земли выгонят, что если они для этого других животных позовут, и потом они взорвут вселенную, мир, планету и все.